твоим напарюгам видно, что ты сидел в Сибири и что ты был вором. Отец мой на дядю потрачен, на части машины чинил. Мне 15 было, когда я начал там части на левый продавать. Тебя насильно накалывали? Ни разу. А с кумом дела имел? Я в карцере гнил не раз. Ты в питерских рестах сидел? Уже на ходах всегда. Меня 2 лет 5 дал прям. Отец твой на власть работал, так? Точно. А мать? Для меня никто. А мать? У меня нет ни отца, ни матери. Я живу в законе. Я по воровскому закону жил, живу и буду жить. Поэтому свободные места на груди и на коленях будут заполнены звездами. Я умер, когда мне было 15. Я мертвец. Я исчез в сутки на зоне.